площадок. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы будем делать все, пока ты позже на полставки. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы будем делать все, пока ты позже на полставки. Открываем свое дело, это смело, но нам мы столько заработаем, а денег будет точно. Куплю себе машину, уеду далеко. Куплю родителям дома что-нибудь еще. Шубу для жены и хата для детей. Я так много куплю и поделю на 100 частей. Потом открою банк, чтобы там хранить купюры.